Встречаются два охотника. Один говорит: вчера медведя подстрелил. Ух ты, классно, а как? Иду, вижу нора, я туда с ружья, бац, бац. Потом забегаю, а там медведь. Через неделю те же охотники. Тот, который спрашивал, весь в бинтах, в гипсе. Второй ее спрашивает: что случилось? Сделал, как ты и говорил. Иду, вижу нора. Я туда с ружья, бац, бац, забегаю, а оттуда электричка.